Всего дороже нам аух. Диплом имея агронома, роняю мысли все ж в куплет. И редко хоть бываю дома, в краю родном, люблю рассвет. Акташ реку, аух и горы, журчание звонких родников, чужие видел, хоть просторы, душа в аухе, без оков. Но жаль, что жить лишен тут права, как прежде здесь иная речь, а мне чужого и не надо, я край родной хочу сберечь. Название в нем вернуть селением, народу, что ласкают слух, у всех развеет, чтоб сомнения в аухе, что мой предков дух. Зимой холодным с рассветом народ мой сослан был в Сибирь. Страна забыла все ж при этом, чумы средь это был, что пир. Вагоны скотские и дали, и люди гибли без еды, и трупы их в снега роняя, живые мерзли вновь в пути. Солдат, вернувшийся из боя, чья грудь была вся в орденах, решил спросить, за что конвоя, увидев мать свою в слезах. А он вдруг голосом надменным: «Стоять! На месте! Или в упор расстрелян будешь тут же мною! Запомни, ты не среди гор!» Без слов забыл солдат в бессилие, друзей погибших вспомнил вновь. Они отдали свои жизни, страна жила, чтоб без оков. А тут везли народ безвинный в края чужие, на восток. И над душой конвой всесильный, в ушах пронзительный гудок. А как считал минус 40, ветра холодные ваши, в аух уже, видать, не скоро, промолвил дед в ночной тиши. 13 лет, тоска по дому, к родным соседу не зайти, и жил народ опять под дулом, и днем на поле, и в ночи. Молва бежала пред народом, чеченцы есть, бандиты все. Жаль, забывали ненароком, они как гибли на войне. Киргизы поняли, казахи, народ оболган без вины, что благородные войнахи стоят на службе у страны. И выживали люди вместе, и подружиться хоть смогли, они к своей высокой чести любовь к аугу сберегли. Когда усатый деспот сгинул, и культ развенчан был его, Хрущев страну свою окинул иным вдруг взглядом заодно. Нас со слезами провожали в края родные кунаки, в аухе же в штыки встречали, забыв пожатые руки. И все же сын сумел пробраться во двор кладбищенской в селе, чтоб кости матери любимой в ночи предать родной земле. Хоть 7 десятков лет минуло, в аух вернуться не могу, хоть предки здесь веками жили, тебя, страна, я не пойму. Хотя сослать сумела спешно среди зимы на света край, но возвращаешь безуспешно чеченцев в отче милый край. Мы не хотим чужую землю. Нам наших предков дорог дух, и крепок он, подобно кремню. Всего дороже нам аух. Всего дороже нам аух. Всего дороже нам аух.